Фу. Теперь нам нужно расколоть вот эту давину пополам. Отлично. Нет, плохо, не попал. Опять не попал. И эту. Вот мы на природе, приехали на рыбалку на озере. Вот мы нашли старое кострище, оставили наш костер в сборе, так называемый, ну или шведское бревно, или финская свеча, или шведская свеча. Ну, в общем, как ни назови, вот такая конструкция. Если заглянуть внутрь, то видно, там вон щели есть, и в эти щели мы сейчас туда газету скомканную засунем, вот здесь сбоку. Вот так вот, там внутри уже есть газетки всякие. Вот. Вот у меня есть жидкость для розжига гриля без запаха. Вот такую вот жидкость я сейчас туда залью. Немножко осталось с последнего пикника. Вот. Вот так вот туда внутрь налью, брызну. Ну, я думаю, хватит. Вот столько осталось, еще хватит на один раз. Вот наше березовое бревно, березовое полено. Расколотое, обтянутое проволокой и подготовленное для розжига. Вот костер в сборе, что называется. Берем с собой. Прям погрузили в машину и привезли. Сейчас будем разжигать.